Я хочу сказать, что сегодня во всей Украине проходит обсуждение вопроса по административно-территориальной реформе. Это есть в программе развития Украины, это есть, скажем так, в планах Евросоюза. И за эти вопросы отслеживает, отслеживает Европа. И сейчас эта работа очень-очень активизировалась практически уже э, первые шаги, скажем так, вопросы административно-территориальной реформы должны пройти уже где-то до июня месяца. Создана э, группа в области, я вхожу в эту группу, э, где рассматриваются вопросы объединения э, громад в э, по все, я говорю сегодня за область, в Украине она тоже работает параллельно, но я беру за Одесскую область. Есть очень разные предложения, очень разные предложения. От объединения всех громад в одну. Например, в, в Котовском районе объединяется. Есть такие предложения. Я не знаю, как люди еще на это посмотрят. Но я знаю, что руководство района, города, они как бы определились и договорились до того, что будет а, одна а, допустим, котовская громада, куда будет входить там, 56 сел. В Красных Окнах тоже определить, что будет одна громада. Есть районы, где 2, 3, 4 громады. В Коминтерновском районе 4 громады. Значит, всего 4 сельских совета, если так стать, сказать, по, как раньше было. Да? Поэтому по, в городе Южном было предложение области о том, чтобы объединить... Южный, как центральный, скажем, с центром громады. Это Любополь, это Кошары, Сычавка. И еще есть какое-то маленькое село Рыжово. Да. Но по обсуждению и с нашим активом города, и моя точка зрения, что если с Сычавкой, с кошарами, мы должны даже объединяться, потому что здесь как бы все переплетено, и кладбище наше на территории Сычавки, и людей много работает из Сычавки в городе Южном, и инфраструктура, и близко, и делит нас всего дорога, и об этом говорится уже давно. И я думаю, что к этому вопросу уже подошли давно бы, несколько лет назад, если бы не стоял вопрос об объединении с городом, тогда должна была ликвидироваться как структура села, село. Сейчас это все остается, село остается как было, ничего не меняется, меняется только, скажем, власть, это депутатский корпус и городской голова один и бюджет один. Все остальное остается как и было. Поэтому сейчас, и я знаю, что Сычавка проявляет большой интерес к этому по объединению, и мы сейчас в этом направлении работаем. Постараемся, если при нормальных э, обстоятельствах, мы эти вопросы должны решить до 25 октября, я думаю, до в, местных выборов. Ну, это не, не совсем непростой вопрос, это нужно несколько сессий, с людьми нужно эти вопросы обсудить э, и в городе Южном, и, э, слушай, э, в селе это, так бы, громадские слухания. Потом это решается на обл. администрации, смотрит правильное заполнение документов, потом решается сессия областного совета, потом Верховный совет, и только после этого э, этот закон вступает в действие. Но э, по тем селам, Любополь и так дальше, я думаю, что не будет поддержки и жителей города Южного, чтобы с ними объединяться, и думаю, что им ближе будет объединиться, допустим, с Коминтерного или там с другими населенными пунктами. Есть большой интерес, я это не скрою, и у людей, и у актива города по объединению визирки и новых биляр с городом Южный. Но руководство визирки, я не знаю, как люди там отнесутся, к этому, они считают, что они должны быть отдельно и к ним должны присоединить несколько сел Коминтернского района. В Новобиляры перспективному плану развития, который будет утверждаться 29 числа, вот мая на сессии областного совета с, под, с дальнейшим утверждением Кабинета министров э, есть мнение о том, чтобы новые биляры э, перешли в Сычавский сельский совет. Люди, я знаю, что мнения есть разные, поэтому сейчас идут обсуждения. Люди должны определиться, кому они больше э, тяготеют. Скажем, или не захотят пойти в Сычавку, или не захотят пойти в город Южный. Им, э, конечно, выбирать. Поэтому подождем еще несколько дней, увидим э, их точку зрения и их предложение. Честно говоря, вот правильно, 29 числа это ну, кто-то на себя просто берет такие ответственности. А, а Любополе там интересен том правильно, что там весь дачный массив, вот этот Телегульский, который стоит, он же часть, вот этот расположен, он территории Сычарского сельского так вот, да, да. получается? Да, да. А остальная часть Любопольского сельского совета, Это да. того, что все это объединит может действительно есть снизу Сколько вообще. там людей в Любополе? Вот, вообще там человек это же что-то. Раньше воевал тут зарегистрирован, а он расположен он по дороге на Коминтерного, там где заряд труд. Он не в Любополе. Это присоединяет не село, это весь сельский совет. Любопольский, если взять Любопольский сельский совет. Уважаемые друзья, я хотел, чтобы вы правильно понимали. Нам не хватит бюджета города, чтобы мы обеспечили элементарной инфраструктурой. Любополе. Ты себе не представляешь, 15. сколько сейчас у нас будет работы, если даже мы решим 15. в связи с Сычавкой. Да. Сколько в Сычавке надо будет сейчас работы делать, понимаете? Правда, государственное финансирование. Да, Чем да, да. Э, ну, как бы государство заманивает сегодня громады? Тем, что если до, 20, ну, до 1 июня должны принять областные рады вот эти э, планы перспективного развития. Если до 15 июля Сформируются вот эти громады, то есть уже пройдет потом вся остальная процедура, а она не может начаться до перспективного плана. То есть сначала Извините. перспективный план... О, нет, ну может, но дальше вот ложится уже в какие-то, что вот мы тут до 29 числа уже у нас организовался Южненская территориальная громада. Это все после перспективного плана, который ложится в Кабмин, потом идет процедура. Если до 15 липня организовалась территориальная громада, то... На бюджет следующего года эта территориальная громада может давать свои заявки в минрегион на реализацию каких-то общих проектов. И на это нам обещают на Одесскую область 130 миллионов долларов. Гривен, гривен. Гри. Планировали мы дорогу. Давайте нам деньги на дорогу. Дайте нам 50 миллионов на дорогу. Или дайте нам там э, на, на на это еще какое-то село там есть. Давайте на то село еще. Может, это один сельский совет. Ну, мы что, обещали? Ну, не дадим. Ну, что? Мы что? Ну, не... мы... нам... Понимаете? Не дай. Так мы отвечаем да, за это да, дело. Да. И на мизе мы за людей отвечаем. Ты будешь нести ответственность за каждого человека там, в этом любополе. Если ты ему не обеспечишь водой, дорогами, светом, газом, канализацией и так далее. Ты несешь ответственность, потому что ты их берешь. Сейчас комментарно. Но я не могу так понимать, если мы берем это же что делать, а просто так. Если мы берем на них, знаете, как берешь ребенка, так неси за него ответственность и делай все, чтобы этот ребенок развивался, воспитывался и, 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 и так дальше. Так и здесь. Если берешь на себя ответственность, нужно брать и до конца тянуть, и всем с, э, инфраструктуру там делать. Чего не может город сам развиваться? Скажите, почему? Что нам мешает? зажатый, ты сейчас, тебе еще 200 гектар здесь можно строить, в Южном. А еще если Сычавка, то еще 200-300 гектар. То хватит на тысячу тысячу лет строить. И что ты там будешь? Кто там будет строить? Да. Что ты будешь там строить? Да? До вот э, это идет сейчас первый этап вот этого всего да? перспективный план утверждает область потом пока дойдет уже до сам, до самого э, самого как бы непосредственно вот, в каких границах будет громада пройдут вот эти все там сессии все выносят свои решения на на уровне там области и каммина наконец-то все это ляжет какие-то бумаги а потом самое главное наступает должен быть изготовлен генеральный план всей территории. И в этом генеральном плане всей территории должно быть четенько отмечено, что здесь мы когда-то через сто лет построим мусороперерабатывающий завод. А здесь мы построим птицефабрику, ну, условно говоря. А здесь мы хотим, чтобы у нас был Например, по, по, по переработке молока какой-нибудь цех, а вот тут по сборке велосипеда. Короче, вот не это не все не. четко должно улечься вот в этот генеральный план. Я считаю, что это вообще нереально. Ну, Заказывает этот не генеральный же. план, вот это уже объединенная территориальная громада. Каждый владелец своего пая э, видит, что на его территории когда-то будет. И он уже будет торговаться, за не город будет продавать эту землю а будет продавать владелец этого пая, Сейчас потому что он растает. собственник. Но ничего да, больше, он как да, собственник этого пая не да. может инициировать, построить у себя в водороде да, мясоперерабатывающий да. там цех, например, потому что это ну, как бы, выходит а, да, за рамки его компетенции. Сисковского Но сисковского еще да, один как бы очень важный... Один э -э очень важный уйдет? исторический момент для города Южный. Значит, нам, конечно, по большому счету, объединяться сельскими вот этими громадами, чисто сельскими, нет резона, как раз потому что Земля э, не в собственности этих громад, она в собственности людей, и это дополнительная проблема. Плюс это то, о чем всегда говорит Владимир Николаевич, что нам придется еще иметь замок по сельскому хозяйству, потому что все равно кто-то должен все равно район так или иначе он контролировал, регулировал, ну хоть там не особо влиял на эти процессы, но держал руку на пульсе. Сколько зерновых посеяно, сколько собрали, чем там занимаются эти фермеры, кто у них там землю арендует и так далее. То получается с точки зрения логики мы как городской совет нам ближе. На Вавилярска рада, потому что они никогда не были сельским э -э советом. Они всегда были поселковым, земли там у людей нет. И в принципе вот Поев нет. Паёв нет. То есть это поселковый совет, рабочий был поселок, никогда в жизни этого ничего не было. И нам ближе гвардейская тоже, потому что у них тоже всего этого нет. Не совхоз тот, который, а именно Черноморская поселочная рада, потому что у них тоже ничего этого нет. Они тоже и по типу, по типу это городская, так у кого их нет этих проблем. Потом Беляр и Сычавка mm -hmm. это э, часть населения, Южного, а которые оттуда люди пришли. Люди, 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 Поэтому бросать мы Но Я говорю, не всех брать. А, ну не все всегда. Но я думаю, что бильяры и Сычарку мы Но просто. Я мы их возьмем с распространенными руками. Но они должны определиться. Да они должны к нам обратиться и сказать, возьмите, мы их берем. Я, я думаю, что все нас 100% 99% людей в городе Южный поддерживает это. Ну идите. Ну понимаете, получится так, что э, э, в Визирке или в Новых Белярах каких-то 2-3 человека порешают судьбу всех людей. И они примут решение, будет вот так. Они не спросят мнения людей. Вы Вот здесь средства массовой информации. Пусть люди, пожалуйста, кто? Сычавка, визирка. И биляры, я думаю, что там спокойно кого-то было как одна громада. Это все с этого и город от этого исходил, из этих всех территорий. Поэтому они должны по природе должны объединиться.